кушать. Сейчас шоколад будем есть. Сейчас спать лягем. Парни, мы сейчас так поспим. На таком мягком. Вообще круто. Это вам не на балконе спать на простынке. Парни. Спать. Парни. Увидимся там, где увидимся. Это просто. А я готов расцеловать город Сочи за то, что свел меня с тобой. Ой, ой, ой. Да. А впереди еще 3 дня и 3 ночи. И шашлычок под коньячок вкусно очень. Ну что, получается в Сочи? Получается в Сочи. Ну что, погнали? Ой, парни. Вот ведь как бывает в жизни подчас, наша встреча караулила нас. Я заметил твой смеющийся взгляд и влюбился, как пацан, в первый раз. А ты стоишь на берегу в синем платье, пейзажа краше не могу пожелать я. И распахнул... Я могу сказать всем здравствуйте. Это влог Димы Гордея. Ой, нет, нет, нет. Григория. Чувак, я дебил. Че? У тебя нет шнурка? Кого? Шнурка. Я с этих штанов шнурок забрал. У меня даже моих этих шнурков нет. Я вижу. Что делать? Мне кажется, это без особых трюков каких-то. Запах, который я ненавижу. Запах моря, соленой воды. Обычная вода лучше, а море просто красивое. Че, ты рад, что ты на море? Ну да. Пацанчики, вас надо тоже искупать в воде. Ждите. Просто пацанчикам пообещал, что я их сейчас искупаю. Они тоже хотят на море, да. Искупаться. Пацанчики, мы сейчас вас искупаем. Ну погнали с нами. Засвите, вода теплая. Сейчас дойдем до туда. Ну, пацаны, снимите одежду, в одежде не надо. Да. Видео нужно смотреть строго в купальных труселях. Да. Вот. Или в шортах. Все, короче. Сейчас готовьтесь. Обещаю, вода прям вот теплая. Вообще. Вода прямо вообще. Ну, очень вообще. Все, давайте давайте. Да блин. Шел нахуй! Степка. Да. Комментарий. Какой нахуй комментарий?
Все, заебись нахуй. Все, ладно, давайте, короче, пойдем работать. Так, всем доброе утро. Во-первых, я вчера трусы потерял, пока ехал. Ну и все. Да. А мы Мы Выспались. Да. Выспались, проснулись и погнали. Сразу летим на море, чтобы взбодриться. Купаться не хочет этот парень. да. Ну ладно. Парни, я трусы потерял. Да я забываю про них, они на руле у меня висят. Я опять потерял трусы. Лайфхак. Что делать, если нет ложки? Когда надо поесть йогурт. Это моя мобила. Это теперь ложка. Пожалуйста. Зато не руками. Мы на море, ё-моё. Кушаем банан. Нектарин. Все. Надо толкать. Надо прыгнуть нормально. Давай. Это видеоблог сочинский. Ай, бы подавился. Я перекинул. Да. А где тапок? Я вернулся на канал, парни. Я иду прыгать. Рама. Это купание в море. Нам нравится. Очень. Фу, бля. Поняли? Слышь? Я по воде могу до тебя найти. Попробуй. Да ну вас. Все, ну. С утра проснулись. Опять. Сейчас поедем куда-то. Достали уже. Я пойду зубы почищу. Ну все, парни, давайте. Парни, мы, конечно, мало засняли катание,
Но зато мы куда-то погнали. Пунда. Сейчас все, как говорится, покажем, расскажем. Мы опять едим долго на Бургер Кинге. На. Ну вы, конечно, в Бургер Кинге черта не едите. Значит, ты не сильно есть хочешь. Вот мы хотим. Чувак, ты видел? Она живет в Бургер Кинге. Она вообще не хочет кушать, она питается лучше нас. Ладно. И больше нас. Она каждый день хавает бургер. Комментарий. Не, Маша, только не лицо. Да, подушечку. Вот тихо, Ну все, это капец. Ё-моё. Комментарий скажешь? Да вообще круто, блин. Ребята, я еще не знаю, круто здесь или нет, но я хочу узнать уже. Комментарий. Видал? Вообще будем чувак в очереди стоять, или? Может есть какой-нибудь билет? VIP. Вот это? Если VIP умеешь, то можно. Ё-моё, давай. Ё-моё. Присядем. Ё-моё. Скорость. Я тоже хотел туда сесть. Все. Не успел. Ё, как будто на самолете полетел второй раз. Вот туда сейчас поедем. Вот туда. Вот это, конечно, вообще. Да. Бизнес-класс он такой. Да, видите? Никого-то нету. Парни, зацените. Ё-моё, страшно такая. Ё-моё. В общем, мы летим что-то. Я просто недавно посмотрел видос про то, насколько грязная вода в родниках бывает. Ну, типа, не такая чистая, как кажется. Вот. Особенно, короче, после оттепели. Когда после холодов начинает теплеть, и снег тает, попадает в горные реки, и вместе со снегом всякая пяка. Ну все, пошли. Мы в горах идем вниз. Вообще. Время разложить эту жизнь по местам. Волны по колени могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить нашу жизнь по местам. Ё-моё. Парни, зацените. Я в маке, наверное, первый раз ем. Круто. Да. Это не гречка с котлетами, конечно. Ну давайте. Мы далеко от нашего писсона, еще дальше от временного дома и совсем уж далеко от наших настоящих домов родных. Представляете? Это вообще... Это очень вообще. Отвал всех частей тела. Это капец. Это вообще.